Сәлемдестер, қалайсыздар? Кемел күйлеріңіз қалай? Камераның алдында Юлия from Казахстан. Приветствую вас, дамы и господа, перед камерой Юлия from Казахстан, которая жаждет вас научить читать по-казахски, несмотря на нашу погоду и несмотря на то, что я еще пока не расплавилась. Итак, поехали. Сегодня у нас с вами вот такое вот интересное выражение, которое практически никогда не пригодится вам в жизни. Но вдруг эти буквы вы увидите, и вы сможете это прочитать. Итак, поехали. Эмбебаб койма. Эмбебаб койма. Эмбебаб койма. Давайте скорее научимся это читать. Ну и для тех, кто не видел мои видео раньше, объясню, что я обучаю русскоязычное население нашей планеты читать по-казахски. Глядишь, вы захотите познакомиться с нашей страной, и к нам приедет очень много разных туристов. В общем, давайте, я вас учу читать. Эмбебаб койма. Помните, как в первом классе нас с вами учили читать? Для этого мы делили каждое слово по слогам. И сначала читали по слогам. Вот по-казахски мы делаем то же самое. Эмбе, эмбебаб. Кой, койма. И в первом слове мы с вами видим перевернутую букву Е. Так как же ее прочитать за основу, нужно взять букву... Правильно, букву Я. Для тех, кто видел мои видео раньше, уже все известно. Букву Я. Эмбебаб. Но когда мы произносим букву Я в начале слова, мы слышим, что, например, в слове яблоко, да, мы слышим и краткую. Так вот, мы убираем эту и краткую Я. Точнее. И у нас остается звук Например, как в слове няня. Убираем согласную Н, и буква Я звучит как Именно этот звук мы и используем, когда видим в казахском языке перевернутую букву Е. Эмбебаб. Ну а дальше все как пишется, так и читается, и вообще ничего не искажается. Едем дальше. Слово койма. И здесь нам нужно научиться читать букву К с хвостиком снизу. Для того, чтобы это сделать, нужно просто отхаркнуться через букву К, обыкновенную Койма. Койма. Эмбебаб койма. Дамы и господа, я надеюсь, у вас все прекрасно получилось. И теперь, когда вы увидите эти буквы в тексте, вы с легкостью их прочитаете. Ну а с вами была я, Юлия from Казахстан. Увидимся в следующий раз.